В тот морозный декабрьский вечер в Москве, когда снег засыпал улицы белым покрывалом, Анна Петрова стояла у окна своей крохотной квартиры в Хорошево-Мневниках. Глядя, как синие огни полицейских машин мерцают в соседнем доме, она знала, что это не случайность, это эхо той ночи, когда ее мать и отчим ссорились так яростно, что слова резали воздух, как ножи. «Семья превыше всего», — прошептала тогда тетя Ольга. И Анна поняла, они всегда выберут себя. Никогда ее. Те огни осветили правду, которую она отрицала годами. Кровь не делает семью, а семья не всегда значит безопасность. Анна была 9-летней, когда отец умер от инфаркта, оставив мать в руинах их жизни в этом холодном городе, где одинокие женщины выживают с трудом. Москва не место для слабых, здесь элитные клубы с очередями на поколение. Фамилии решают, где ты покупаешь продукты. А мать Анны увидела в Сергее Кузнецове спасение, а не яд, которым он окажется. Сергей ворвался в их жизнь через 1,5 года после похорон отца. Он владел, Кузнецов, недвижимость вместе с двоюродным братом. Ездил на блестящем «Мерседесе». И у него было 2 детей от предыдущего брака, Иван, ровесник Анны, и Катя, на 2 года младше. Глаза матери загорались при взгляде на него. И Анна подумала, может, это сработает. Может, мы снова станем семьей. Как же она ошибалась. Иерархия установилась за неделю после свадьбы. Дети Сергея получили комнаты с отдельными ваннами, а Анна переехала в переоборудованный чердак. «Ты старшая», — объяснила мать высоким, фальшивым голосом. «Ты понимаешь, милая, Ивану нужно место для хоккейной формы, а Кате для костюмов балета». Анна понимала. Понимала. Когда форма Ивана стоила дороже всего ее школьного гардероба. Понимала. Когда рецитали Кати становились семейными событиями, а ее школьные награды встречали рассеянными кивками. Понимала. Когда Сергей трепал Ивана по волосам и звал чемпионом, а ее называл твоей дочерью в разговорах с матерью. Годы в университете принесли жестокую ясность. Анна работала ночами, чтобы получить полную стипендию в МГУ. Идеальные оценки. Волонтерство, от которого она уставала до изнеможения. Письмо о приеме пришло в ту же неделю, когда Иван получил приглашение в престижный вуз в Питере. Несмотря на его вечеринки, за ужином Сергей объявил, что сделает существенное пожертвование для Ивана. А достижение Анны. Осмелилась мать. Полная стипендия — это невероятно. Сергей звякнул вилкой. В МГУ любой попадет. В элитный институт нужны связи. Он посмотрел на Анну по-настоящему, и она увидела себя его глазами, обуза. Как старая мебель из прошлого матери. История с машиной сломала что-то в ней. Анна копила 3 лета в книжном магазине, чтобы купить подержанный «Ладу». Утром, когда она собралась купить, счет оказался пустым. Мать стояла на кухне. Не глядя в глаза, Ивану нужна машина для вуза. Сергей сказал: «Мы семья. Ресурсы общие. Это мои деньги. Я заработала каждую копейку. Не будь эгоисткой. Анна».
Сергей дает крышу над головой. Внеси вклад. В тот день Анна смотрела из чердачного окна, как Иван уезжает на новом Ауди. Мать и Сергей машут. Катя планирует. Кого покатать? Никто не поднял глаз на нее. В этом доме она была призраком, платящим аренду молчанием и жертвами. Тогда она пообещала себе: уйду. Построю то, что не отнимут. Стану той, кого не унизят. Но тогда, в той комнате с наклонным потолком, под которым она билась головой, она не понимала полной цены быть чужой в своем доме. Не знала, что жестокость Сергея только начинается, а слабость матери глубже, чем кажется. Не знала, что семья превыше всего станет боевым кличем ее разрушения, и их тоже. 7 лет спустя Анна сдержала обещание. Ее тесная комната в общаге МГУ стала убежищем. Финансовые учебники о оружии. Пока Иван пропивал папины деньги в Питере. Она окончила с отличием. 3 стажировки за плечами. Финанс Групп наняла ее сразу после диплома не самой престижной, но солидной. Ее. Теперь, в 30, она стояла в офисе как замдиректора по инвестиционному анализу, глядя на московские небоскребы. Квартира маленькая, без консьержа, но аренда на ее имя. Убежище, построенное своими руками, куда голос Сергея не дотягивается. «Поздравляю с счетом Морозова», — сказал коллега Дмитрий, заглянув в кабинет. 3-й крупный клиент за квартал. Анна улыбнулась, улыбка дошла до глаз. Чему она научилась в пространствах без Сергея? Спасибо. Презентация удалась. Телефон завибрировал. Мама. Семейный ужин в воскресенье. Без отговорок. Она пропустила 3. Ссылаясь на работу, не совсем ложь. Но мать стала приходить в офис. Ее разочарование резало острее презрения Сергея. Это то, чего хотел бы отец. Ты бросаешь семью. В то воскресенье Анна поехала на своей надежной Тойоте, купленной на свои. Каждая выплата вовремя. В дом, что казался тюрьмой. Табличка «Кузнецов недвижимость» обновлена. Теперь с Иваном как партнером. Мать встретила у двери. Улыбка яркая, но хрупкая. Анна, ты выглядишь профессионально. В столовой хохотали. Иван держал двор. Блондинка-невеста на руке. Сергей поднимал виски дороже ее недельных продуктов. Катя хвасталась обручальным кольцом с огромным бриллиантом от сына хирурга. А вот и карьеристка, — сказал Сергей. Слова сочатся насмешкой. Все толкаешь бумажки в той фирмочке. Финанс Групп управляет 2 миллиардами активов. Тихо ответила Анна. Мило. Ухмыльнулся Иван. Мы закрыли сделку на 4 миллиона. Одна транзакция. Но все с чего-то начинают. Кстати, о начале. Вмешалась мать фальшиво-радостно. Ивану нужна помощь с новым фондом развития. С твоим опытом-то. Анна увидела ловушку. Нужно увидеть документы. Регуляции. Боже. Вечно с тобой регуляции. Прервал Сергей. Это семья. Совет. Не расследование.
Но когда ты среднее звено, осторожничаешь. Я замдиректора. Все равно чья-то подчиненная. Он отпил виски. Иван строит империю. Ты резюме. Рука матери нашла ее под столом. Сжала якобы утешение. Но как кандалы. Анна всегда была хороша с числами. Помнишь? Помогла с налогами. Семья помогает семье. На самом деле, сказала Анна, выдернув руку. Мне рано завтра. Катя рассмеялась. Неудивительно. Что одна? Разве что тот строитель, о котором мама говорила. Он инженер. То же самое. Улыбнулся Сергей остро. Ручной труд с титулом. Подходит. Знаешь свое место в иерархии. Анна встала. Стул заскрипел. Мать пошла за ней. Зачем всегда усложняешь? Сергей предлагает включить тебя. Во что? Мама. В схему. Где риск на мне? Выгода Ивану. Это несправедливо. Мы семья. Поддерживаем друг друга. Анна посмотрела на нее, на эту женщину, выбравшую комфорт Сергея вместо детства дочери. Нет. Мама. Вы поддерживаете их. Разница есть. Едучи домой, Анна думала о счете Морозова. Поздравлениях Дмитрия. Повышение. Она построила настоящее. Но паркуясь, чувствовала, Сергей и Иван что-то замышляют. Вопрос о фонде не случайный. С ними ничего не случайно. Она была права беспокоиться. Только не знала. Насколько. Анна встретила Алексея Смирнова во вторник. Что начинался обычно. Но изменил все. Финанс Групп пригласила его как консультанта по конструкциям для проекта «Московская марина», где Анна вела анализ. Он вошел в конференц-зал в рубашке и джинсах. Чертежи под мышкой. Ноутбук в другой. Без притворства. «Вы Анна Петрова», — сказал, протягивая руку. «Слышал. Вы здесь единственная. Кто понимает? О чем речь?» Рукопожатие твердое. Мозолистое от работы. Улыбка искренняя. Нерасчетливая. Как у костюмных мужчин. 3 недели они работали бок о бок, переводя его инженерный прагматизм в маржу инвесторов. Алексей резал корпоративный жаргон, заставляя ее смеяться по-настоящему. Впервые за месяцы. «Так», — сказал он вечером над китайской едой и таблицами. «Они хотят урезать фундамент на 30%. Но добавить бассейн на крыше. Добро пожаловать в финансы. В инженерии это зовется катастрофой. Но на Инстаграме будет круто. Пока не рухнет». Они начали пить кофе после встреч. Потом коктейли. Ужин в итальянском, где хозяин знал Алексея. Он рассказал о детстве в Сибири, дипломе после армии в Афганистане, фирме с нуля. Без траста. Поддразнила. Без папиных связей. Если не считать папиных смен в шахте. Все построил сам. Думаю. Ты понимаешь. Понимала. Боже. Понимала. Когда она согласилась представить его семье после 3 месяцев отговорок.
Пыталась подготовить. Но как объяснить Сергея человеку, не знавшему такой породы жестокости? Ужин был катастрофой с порога. Сергей не встал. Оглядел Алексея как брак. Так. Стройка. Сказал до того. Как сели. Довольны. Руками работать. Я инженер-строитель. Владелец Смирнов Инжиниринг. Мило. Малый бизнес. Иван вот третью недвижимость купил. Но все с малого. Мать суетилась, сглаживая острые углы. Алексей. Вина. У нас бордо. Сергей выбрал. Пива хватит. Ухмылка Сергея, конечно. Допрос длился ужин. Где учился? В МГУ. Как Анна. Последовательно. Где живет? На севере. Смело. Перспективы. Малые фирмы ограничены. Но момент. Что преследовал? Приход тети Ольги на десерт. Сестра матери в дизайнерском. Сместила гравитацию комнаты. Матриарх. Вышедшая за деньги. Чье мнение формировало реальность? Это бойфренд. Сказала. Едва глянув. Мария. Агалафонда. Семья должна быть единой. Анна с Алексеем могли бы вместе. Слабо предложила мать. Смех Ольги как битое стекло. Не забегай. Гала имеет стандарты. Семья превыше всего. Она посмотрела на Анну. Настоящая семья — кровь. Ценности. Фон. Рука Алексея нашла ее под столом. Теплая. Вы имеете в виду счета и терпимость за наследство. Тишина оглушительная. Лицо Сергея потемнело. Иван поперхнулся. Ольга холодно улыбнулась, освежающе честно. Анна. На кухню. Она загнала ее у мраморного острова. Этот мужчина не подходит. Ты и так отщепенец. Не усугубляй. Я люблю его. Любовь. Твоя мать любила отца. И что? Барахталась. Пока Сергей не спас. Любовь платит. Когда ты никто из ниоткуда. Она схватила за руку. Семья превыше всего. Так выживаем. Процветаем. Твой дружок не поймет наш мир. Не позорь нас. Вернувшись. Анна увидела Алексея стоящим. Уходим. В машине молчал до своей квартиры. Они яд. Аня. Каждый. Не мама. Особенно мама. Смотрит. Как рвут тебя. И ничего. Он прав. Знать и принять разное. Не вернусь туда. Не буду смотреть. Как они ранят тебя. Но я не уйду. Ты стоишь тысячи их. Той ночью в его простой квартире с мебелью из вторых рук и полками. Что он сам строил. Анна чувствовала безопасность. Какой не было в огромном доме с пустыми комнатами. Но земля сдвигалась. Сергей и Ольга не стерпят. В их мире Анна согрешила, нашла счастье вне контроля. Возмездие придет. Сначала за карьеру. Электронное письмо пришло в четверг утром. Среди рутины. Отправитель Кузнецов Инвест. Но отозвано.
Поздно Анна открыла. Кровь застыла, переписка Сергея и Ивана. Креденциалы финанс-групп идеальны. Не узнают. Пока поздно. Семейные компании помогают семейным. Да. Пап. Скриншотила все. Они использовали ее позицию. Репутацию для теневого фонда. Приложены материалы «Кузнецов Капитал Премиум» с ее именем как старшего консультанта. Она не слышала о нем. Дмитрий постучал. Анна. Одобрила внешнюю консультацию. Комплаенс спрашивает о фонде с нашими кодами. Каком? Кузнецов Премиум. Партнерство с Финанс. Твоя подпись. В системах ее поддельная подпись на документах. Доступ с ее логина в 2 ночи. Когда она спала у Алексея. Дмитрий. Заморозь все. Вечером она ворвалась в офис Сергея, верхний этаж здания. Купленного, несмотря на кризисы. Он не удивился. Анна. Наконец, в семейный бизнес по-настоящему. Ты подделал подпись. Используешь мои креденциалы для мошеннического фонда. Он откинулся. Спокоен, мошеннический уродливое слово. Используем семейные ресурсы. Мать согласна. Пора тебе внести вклад. Вы отмываете через финанс репутацию для пирамиды. Он рассмеялся. Не фантазируй. Семья превыше всего. Уйдя тихо. Или потеряешь работу. Иван станет партнером. Ты никем. Анна ушла. Но это был не конец. Это начало ее трансформации. Отчаяние жгло. Как сибирский мороз. Превращая боль в план. Она не сломалась. Вместо этого наняла частного детектива. Дмитрия Волкова. Бывшего ФСБ. Специалиста по финансовым махинациям. Они подделали подпись. Сказала она в его скромном офисе на Арбате. Но это часть большего. Волков кивнул. Глаза как сталь. В России такие семьи строят империи на костях. Посмотрим. Алексей стоял рядом. Его поддержка — якорь в буре. Мы разоблачим их. Сказал он. Но осторожно. Они опасны. Волков копал 2 недели. Оказалось. Кузнецов Капитал пирамида. Обещающая 40% дохода. Отмывающие деньги. Малые суммы от инвесторов перенаправлялись офшор. Потом реинвестировались. Классика. Но с поворотом, инвесторы как невольные мулы. Счет Иванова. Что вышел? Сказал Волков. Подсказали. Двоюродный брат Сергея нервничает. Предупреждает избранных. Создает след для спасения себя. Трещина. 2 недели Анна стала неузнаваемой, расчетливой. Методичной. Безжалостной. Пока Сергей и Иван думали. Она прячется. Она строила дело. Обзвонила экс-клиентов Финанс. Зондируя о подходах Кузнецова. 3 контактировали. 2 вложили. 1. Госпожа Смирнова. Потеряла пенсию, обещали 40%. Твое имя в документах. Доверяла репутации. Подделки. Докажу. Она дала оригиналы с подписью. Сравнение с настоящей, очевидные различия. Алексей копал по стройкам, субстандартные материалы.
Нарушение. Взятки. Один дом для малоимущих с повреждениями. Люди могут погибнуть. Сказал он. Северо-восточный угол отходит от фундамента. Прорыв от Кати, позвонила пьяная. Плача. Знаю. Ненавидишь нас. Но папа и Иван повесят на меня. Услышала, если фонд рухнет. Обвинят меня. Манипулированную злой сводной. Катя. Записываешь? Нет. Боюсь. Папа изменился. Злее. Мама говорит. Он делал так в старой фирме. Кто-то сел за него. Утром в парке Катя дала флешку, папины файлы. Думал. Зашифрованы. Брат жениха помог. Золото, записи Сергея, взятки. Угрозы. Подделки. Даже разговоры. Включая с матерью, я справлюсь с Анной. Голос матери. Она слаба на семью. Вина. Давление сломается. Это разбило остатки Ванне. Волков организовал пакет банковские записи. Отчеты инженеров. Подделки. Аудио. Таймлайн преступлений. Но Анна хотела. Чтобы они знали, это она. Почувствовали беспомощность. Как она. Умно. Сказал Алексей. Копии фирмы. ФСБ. Налоговую. Без лазеек. На Ольгу тоже, уклонение через фонд. Участие в схемах. Она утонет с ними. Твердо сказал Алексей. Анна смотрела на коробки доказательств, гвозди в гробы. Они научили ее быть безжалостной. Документировать. Бить. Когда враг думает. Выиграл. Время идеально. Сказала. Квартальный гала фонда через 2 недели. Ольга обеспечивает прессу. Вся элита Москвы. Гала. Где ей не место? Где семья превыше всего тостует? Идеально. Улыбнулась Анна впервые за месяцы. Дадим им праздник незабываемый. Московский метрополь не видел Анну в платье. Она вошла на ежегодный гала фонда в черном. Что стоило больше? Чем она тратила? Доспехи для битвы. Настоял Алексей. Зал блестел элитой. Шампанское лилось. Смех отражался от хрусталя. Сергей увидел первым шок. Ярость. Спокойствие. Подошел с Иваном. Что ты здесь делаешь? Не приглашена. Купила стол. Благотворительность важна. Семья превыше всего. Ольга материализовалась в серебре. Анна. Неожиданно. Не знала. У тебя такие деньги. Удивительно. Что можно? Ликвидировав все. Квартиру. Машину. Пенсию. Анна отпила шампанское. Мать появилась. Бледная. Анна. Пожалуйста. Что планируешь, дочь? Планирую. Поддержать фонд. У меня презентация. Специальное объявление о Кузнецов недвижимость и капитал премиум. Рука Сергея сжала ее. Слово скажешь. Мэр смотрит. Судья. Советники. Репортер «Коммерсанта». Осторожно. Он отпустил.
Глаза обещали насилие. Наружу. Презентация через 15 минут. Не опоздай. Анна ушла. Чувствуя взгляды. Алексей у аудио. Волков у выходов. Репетировали секунды. Президент фонда объявил «С», Ольга не сказала. Анна вышла на сцену. Сотни глаз. Добрый вечер. Я Анна Петрова. Дочь Марии Кузнецовой. Падчерица Сергея. Хочу поделиться историей семейного предпринимательства. Первый слайд портфолио Кузнецова. Сергей расслабился. 7 зданий за 18 месяцев. Замечательный рост. Клик. Особенно с учетом, что покупки предшествовали анонсам о перепланировке на 3 дня. Шепот. Хороший тайминг. Клик. Банки. Инвесторские средства через офшор и назад. Отмывание. Зовет ФСБ. Выключи. Заорал Сергей. Но система заблокирована. Клик. Подделки. Моя подпись поддельная. Гаспы. Клик. Отчеты. Московские башни Кузнецова повреждения. Что убьют десятки. Скрыто. Лжет. Заорал Иван. Завидует. Клик. Аудио. Голос Сергея о взятках. Смех о дураках. Голос матери. Справлюсь с Анной. Фото. Сергей с криминалом. Иван на кокаиновых вечеринках. Все документы в ФСБ. СК. Налоговой. Ордера выданы. Двери открылись, агенты ФСБ. Значки видны. Хаос, люди отходят. Телефоны снимают. Сергей Кузнецов. Объявил ведущий. Арест за отмывание. Мошенничество. Рэкет. Это она. Заревел Сергей в наручниках. Мисс Петрова очищена. Сотрудничала недели. Арестовали Ивана. Бегущего на кухню. Ольгу. Спокойную в наручниках. Семья превыше всего. Уничтожила семью. Нет. Я не была семьей. Уничтожила преступную организацию под одной крышей. Мать застыла. Мир рушится. Не арестована жертва манипуляций. Но социальная гибель полная. «Как ты могла?» Прошептала. «Как ты?» Выбирала их 20 лет. Разрушали детство. Крали сбережения. Угрожали карьере. Стояла. Твердя терпи ради семьи. Защищала тебя. Себя. Комфорт. Статус. Жертвовала мной. Репортеры окружили. Но Анна закончила. Алексей вывел через хаос. У двери обернулась Сергей и Иван в наручниках. Ольга в куртке ареста. Империя кончена. Здания конфискованы. Активы заморожены. Имя запятнано. Мать одна в зале. Среди тех, кто не заговорит с ней. Семья превыше всего. Сказала Анна тихо. Я, наконец, поставила себя первой. Красные и синие огни окрасили фасад. Новостные фургоны подъезжали. История века для Москвы. Алексей обнял. Сделала. Конец. Нет. Поправила.
глядя на Сергея в машине. Его ненависть бессильна. Начало. 6 месяцев спустя Анна стояла в новом офисе «Морозов и партнеры» престижной фирмы. Наняли после суда. Кто строит такое дело под давлением, тот, кого хотим в рисках. Зарплата втрое. Уважение настоящее. Сергей получил 25 лет, судья назвал одним из самых вопиющих случаев. Иван 15. Ольга 10 за уклонение и заговор. Фонд распущен. Статус испарился. Кузнецов недвижимость ликвидирована. Опасные дома снесены. Жители переселены. Инвесторы вернули деньги из активов. Мать не обвинена, но жила в крохотной квартире на окраине. Ресепшионисткой в стоматологии. Не говорили с Гала. Но от Кати слышала терапия. Может. Поймет. Может. Анна простит не сегодня. Катя удивила, свидетельствовала против отца. Помогла ФСБ. Жених поддержал. Переехали в Питер. Карточка спасла меня от него. Бизнес Алексея взлетел, репутация честного инженера после разоблачения. Нанял 12. Купил здание. Они купили дом, трехкомнатный колониальный с садом. Алексей чинил по выходным. Учил о несущих стенах. Строим настоящее. Что не рухнет от правды. Волков звонил, запустил фирму по мошенничеству. Forbes, профиль детектив. Свергший Кузнецовых. Финанс звали назад с повышением. Но глава закрыта. Морозов, будущее. Где имя значит что-то. Лучшее, ежемесячные письма из колонии, ярость Сергея о разрушении семьи. Угроза. Файл доказательства харассмента. Юрист обеспечит полный срок. Иногда Анна думала о той ночи с полицией у соседей. Что если у них? Но не узнала бы урок, семья. Проповедующая превыше всего. Но ранящая не семья. Иногда сжёшь токсичный фундамент, чтобы построить подлинное. Алексей нашел ее на балконе. Глядя на огни. Кремль вдали. Сожаление. Ни одного. Они научили документировать. Не доверять слепой лояльности. Не давать уменьшать себя. А ты их. Анна улыбнулась, представляя Сергея в робе, Ивана на кухне, Ольгу в сером, что семья превыше всего значит ставить себя первой. Если семья яд, кровь не дает права разрушать. Месть не холодная, с ордерами наголо в смокингах. Телефон завибрировал неизвестный. Код колонии. Сергей. Вероятно. Удалила без чтения. Не поймет, он создал это. Каждая подделка. Угроза. Манипуляция научил безжалостности. Ученица превзошла учителя. Они пошли внутрь. Ужин ждал, паста. Вино в своем доме. Честные деньги. Правда вместо лжи. Нет мрамора. Хрусталя. Но ценнее — мир. Напротив мужчины, стоявшего рядом. Когда мир рушился. Помогавшего собирать доказательства. Любившего. Когда она не могла любить себя. Ирония. Сергей прав в одном — семья превыше всего. Нужно найти настоящую. Семья не кровь.
Брак. Манипуляция. Выбор того, кто помогает стоять, когда все хотят на колени. Кузнецова научили документировать преступления, строить дела, уничтожать врагов. Алексей строит то, что стоит защищать. Семья превыше всего. Семья, которую выбираешь, не та, что выбирает разрушить тебя.